это вам не кажется. Это спальня с видом на море. И это первая линия. Мы сегодня в Севастополе, и это обзор дома. Казачья бухта. Здесь потрясающие закаты, шикарные дикие пляжи с чистейшей водой, на которых очень мало людей. И в этом доме вы можете жить круглый год. Прекрасный берег, прям в 2 шагах от дома. Дома сдаются с внешней отделкой, выполнена отделка фасада, остекление. Внутри у нас, кстати, здесь уже стяжка пола, теплый пол. Вот прихожая, либо гостевая спальня, либо кабинет. Здесь у нас гостиная, 2 окна, выход на свою террасу, санузел. И еще у нас есть техническая комната, 2-й этаж, большая спальня, санузел, между прочим, тоже с окном. Мастер спальня, у нас мы выходим на большую террасу. Давайте сходим на крышу. Кровля, вид на море. Вид на маяк. Дикие пляжи. Кафе Боха находится буквально в 100 метрах от дома. Еда, есть вино, все, что нужно для роскошной жизни.